Бред несостоявшихся надежд. Отсылаю к новому письму. Если кошка черная, к беде. Ну а если серая, к чему? Ты ушла за горизонт шальной. Взгляд, воздушный поцелуй с руки. И стоят теперь передо мной три ведра больной глухой тоски. Первое мне принесла заря. Вечер с ночью тоже так щедры. Нынче в день любой календаря молча волокут свои дары. Отхлебну я с каждого ведра. Знаю, будет ждать наверняка. Завтра и сегодня, как вчера, сонная проклятая тоска. Вновь труба, подковами звеня, бледный конь помчался на восход. Ты ушла. Но что же ты одна? А со мной остался серый кот. Я рванулся за тобою вслед, затянула черная дыра, но погас в конце тоннеля свет, и сказал мне голос: не пора, не пора мне за тобой, друг мой. Видно, в этом мире без чудес. И опять пишу тебе письмо порционным ритмом СМС. Письма красной ленточкой свяжу и отправлюсь с ними в тяжкий путь. В колумбарии к урне их сложу. Прочитаешь вдруг когда-нибудь. А вернусь, тоска опять придет, хоть как в кресле у зубного взвой. От нее спасает серый кот. Он мужик, что надо, в доску свой.